Ровно год назад два наших народа соединились. Поприветствуйте Серого! Я горжусь тобой. Вожака объединенной деревни волков и овец! Привет, красавчик! Немного этого и еще чуть этого. Что уродилось, пригодилось. Нашим воротам пришла стая черных волков. Ваш союз с овцами просто отвратителен. Они грозят войной. Я в восторге от твоего потрясающего аппетита. Кое-кто тут у нас из стаи противников. Но она такая милая. Это хитрый вражеский ход, чтобы мы подумать не могли подумать, что на нее можно подумать, а потом подумать только. И раньше надо было думать. Билгор! Билгор! Кто-то то и дело ссорит ребят между собой. Какие ж тут тренировки, если парни не доверяют друг другу? Да? Чего хотел Рудольф? Да просто гляжу, стоите, дай, думаю, подойду по базару. Герой — это не тот, кто не ошибается, а тот, кто признает свои ошибки. Мы должны бороться за свои убеждения и право жить в мире. Черных-то мы на раз-два уделаем. Жду с превеликим нетерпением.